я тебя разлюбила. В 7:30 утра. Ты за круглым столом ел на завтрак омлет. А я думала. Странно, ведь только вчера я любила тебя. А сейчас уже нет. Тот же лоб и над ним непослушная прядь. Взгляд с прищуром, сводящий когда-то с ума. Я всегда так боялась тебя потерять, а теперь потеряться готова сама. Сколько было труда наша судьба связать и потом на себе эту ношу нести. Оказалось, гораздо труднее сказать: «Я тебя разлюбила». Так вышло. Прости.